В дежурную часть Приморского отдела полиции участились заявления жителей города Одесса о том, что в отношении них совершаются уличные разбойные нападения и грабежи. Заявителями являлись женщины, в основном и подростки школьного возраста. Как поясняли граждане, на улице подбегал к ним молодой человек до 30 лет и под угрозой ножа забирал у них мобильные телефоны и планшеты. В ходе проведения следственно-оперативно-разрастных мероприятий совместно с прокуратурой Приморского района были установлены анкетные данные фигуранта. Им является ображение с города Одесса который в декабре 2015 года с мест лишения свободы Винницкой области совершил побег. При задержании у преступника были обнаружены изъяты вещественные доказательства, мобильные телефоны и планшеты, а также нож, с помощью которых он совершал разбойные нападения. В настоящее время преступник задержан и находится в изоляторе временного содержания города Одесса. По всем фактам, моих их более 15, открыты криминальные производства по статье 187 и 186 разбойные нападения грабежи. Санкция данной статьи предусматривает наказание в виде лишения свободы до 10 лет. Ну, за детской площадкой этот мужчина приставил нож к нему, просто потребовала дать ему телефон. Ну, вот, забрал телефон, после чего нам ну, обратились в Шевченковские отделы полиции и за помощью. И ну, просто, это, было, это было 18 числа, а уже 8 числа нам позвонили, сказали, что этот преступник задержан. И я не ожидала, что это будет так быстро и оперативно. Молодцы сотрудники, оперативники, они быстро очень среагировали. И я им за это очень благодарна, что такой преступник не будет ходить по нашим улицам. очень переживаю за безопасность своего сына. Вот, и огромное-огромное им спасибо. 17 числа 2015 года я совершил побег из мест лишения свободы а именно с Вининской область, Печанская исправительная колония номер 59 18, 18 числа 2015 года я прибыл в город Одесс, где начал совершать преступления по отношению несовершеннолетних детей. Потом забирал у них, отбирал телефоны, их наимущества и Продавал незнакомым людям. Забирал телефоны, я с помощью ножа, то есть просто показывал нож, никого там ну, не резал, не собирался, просто пугал, и они мне отдавали свои телефоны.